Доброе утро, дорогие телезрители. Это «Утро Якутии» на каналах Якутия-24 и НВК Саха. И этот утренний эфир для вас проведем мы, Полина Долинская и Руслан Ачиров. На календаре 31 мая, последний понедельник весны. Сегодня мы узнаем, какие дыхательные упражнения помогут восстановиться после ковид. Первыми увидим проект нового небоскреба в Санкт-Петербурге. А из нашей рубрики «Сад-огород» узнаем, как правильно сажать георгины и познакомимся с победителем конкурса чтецов Мирнинского района. Позже к нам присоединятся наши интересные гости. Мы узнаем у якутских ученых о последнем изобретении в области фтизиатрии и как оно поможет в лечении туберкулеза. А также побеседуем с серебряным лауреатом в номинации «Классический балет 20-х Дельфийских игр России». Также мы хотим напомнить вам, что мы работаем в прямом эфире, и для ваших пожеланий, поздравлений и вопросов работает наш WhatsApp номер 8 914 273 44 88. А также наша страничка в инстаграме «Утро Якутии». Подписывайтесь, ставьте лайки, узнавайте анонсы будущих программ. Ну и, конечно же, следите за новостями. Ну а мы начнем по традиции с прогноза погоды. По данным Якутского гидрометеоцентра, в 6 часов утра температура воздуха в центральных районах составила 6-10 градусов со знаком плюс. В заречной группе потеплело от 8 до 12 градусов. В южных сегодня Нерюнгри плюс 5, в Алдане плюс 11. В Вилюйской группе Улусов 6-10 градусов выше 0, в Нижнеленских 9-11. В западных теплее сегодня будет в Мирном плюс 11 градусов, ну а в Ленске пока стабильно прохладно, плюс 6. В Колымо-Индигирской группе Улусов плюс 9 градусов ожидается в Уснере, в Среднеколымске полноценное лето плюс 18 градусов. В Янских от 5 до 14 градусов тепла, на северо-западе минус 1, плюс 9. В городе Якутске температура воздуха на 6 часов утра составила 10 градусов выше 0, атмосферное давление 745 миллиметров ртутного столба. Ветер юго-западный 2 метра в секунду. В течение дня преимущественно без осадков. Ветер северо-западный подует с порывами от 4 до 9 метров в секунду. Днем 18-20 градусов тепла. Ну что, дорогие друзья, ну а далее мы подготовили для вас актуальные и свежие новости к этому часу. Для вас их представит Кристина Якупова. Доброе утро, коллеги и телезрители! Сегодня первый день сдачи единого госэкзамена. В Якутии подготовлен 231 пункт для сдачи ЕГЭ. Они прошли 7 региональных и 3 всероссийских тренировочных мероприятия. 339 пунктов примут девятиклассников, из них 23 организованы на дому. В этом году в республике сдают экзамены 12 301 девятиклассник, ЕГЭ 6 867 одиннадцатиклассников этого и прошлых годов. 11 класс в этом году заканчивают более 8 тысяч человек. Для детей с ограниченными возможностями здоровья созданы определенные условия. Увеличивается продолжительность экзаменов, а также отводится время на организацию питания и проведение профилактических и лечебных процедур. Готовность детских лагерей к летнему сезону проверили в Якутске. Глава города Евгений Григорьев начал объезд детского загородного стационарного оздоровительного лагеря «Радуга» на базе Саха политехнического лицея, который впервые распахнул свои двери для детей в 1070-х годах. Территория лагеря составляет свыше 12 гектаров. За сезон лагерь могут посетить около 200 детей, чей отдых обеспечивают 30 человек. Кроме того, проверили детскую дачу «Труд» адаптивной школы-интерната номер 28 для детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей. Дачу ежегодно посещают все учащиеся школы-интерната с 1 по 11 классы. После осмотра Евгений Григорьев отметил, что многие детские загородные лагеря и летние дачи детских садов требуют серьезного обновления материальной базы.
А в айхальских пришкольных лагерях в этом году отдохнут 240 детей. Детские площадки отработают в 3 смены. Первых ребят лагеря примут 5 июня. Площадки посетят дети в возрасте от 6 до 13 лет. Обязательное условие – справка на ребенка об эпидокружении из поликлиники. Воспитанников ждут подвижные игры на свежем воздухе, спортивные мероприятия, экскурсии и двухразовое питание. Если на улице дождь, ребят займут в здании. В игровой комнате смогут поиграть в шашки, шахматы или настольный теннис. Проследят в лагерях за здоровьем отдыхающих. Медики посчитают, насколько вырос и поправился каждый ребенок. Путевку за смену, а это 21 день, обойдется родителям в 3000 рублей. А вот дворовые вожатые в этом году на улице не выйдут, не позволяет эпидобстановка в регионе. Всероссийский полумарафон «Забег РФ» прошел в онлайн-формате в Якутске. В нем приняли участие более 400 любителей бега, начиная с 6 лет. Дети на 1 километр, взрослые на 5, 10 и 21 километр. Они сами фиксировали расстояние и время на трекере мобильного приложения. Напомню, что жители Якутска второй раз приняли участие во всероссийском полумарафоне. На площади Победы была развернута фан-зона со стартовой и финишной площадками, где любой участник мог получить медаль при предъявлении данных трекера с указанной дистанцией и временем. Мы проводим всероссийский полумарафон «Забег РФ» 85 субъектов Российской Федерации, в том числе в городе Якутске. В этом году у нас порядка 400 человек принимают участие, жители города. К сожалению, из-за эпидостановки не получилось провести перекрытие города, и мы организовываем забег в формате онлайн. Получается, каждый может пробежать забег на дистанцию 1, 5, 10 или 21 километр в любом месте. Это можно сделать в городе, можно за городом. Фиксирует свой результат в трекере, беговое приложение, либо на часах наручных. Всемирный день без табака отмечается сегодня. Его объявила Всемирная организация здравоохранения в 1988 году. Более 780 миллионов людей по всему миру хотели бы бросить курить, но только у 30% есть доступ к необходимым для этого ресурсам, в том числе социальной и психологической поддержке. Для бросившего курить плюсы заметны практически сразу. Уже через 20 минут восстанавливается пульс, всего за день нормализуется состав крови. Через год очищаются легкие и становится легче дышать. Через 10 лет вдвое снижается вероятность развития раковых заболеваний, а через 15 – болезней сердца. На этом у меня все. Коллеги, передаю вам слово. Большое спасибо, Кристина. Кстати, не так давно вся планета могла наблюдать редкое астрономическое явление, именуемое также как суперлуния или красное полнолуние. Несмотря на то, что изменения фаз Луны, они цикличны, иногда они могут сопровождаться некоторыми такими, скажем, побочными явлениями. Например, в первый день новой Луны также мы шагнули в коридор лунного затмения, которое продлится аж до 10 июня. Кстати, Руслан, как-нибудь ты просто замечал за собой вот изменения Луны и изменения в характере, может быть, в поведении, там, на вспыльчивость как-то, наоборот, это влияло в твоей жизни? Ну, на самом деле, обычно у меня настрой в основном позитивный, но вот бывают, конечно, перепады. Я это не связывал никак с Луной, но в следующий раз я обязательно при следующем перепаде загляну в лунный календарь. А ты обязательно мотай на ус. А также для всех, кто живет по звездам, мы предлагаем узнать, что же они нам наколдовали и нашептали на эту новую неделю. Овен, на этой неделе вы обнаружите информацию, которую можно будет использовать с расчетом на будущее. Перспективные договоренности, заключенные в этот период, будут на руку обоим сторонам. В личной жизни воздержитесь от ультиматумов в адрес своего партнера. Телец, вам придется принимать решения, от которых зависит ближайшее будущее, и помогать кому-то из близких, но не забывайте о себе. В конце недели произойдет приятное оживление в личных делах. Близнецы, на этой неделе для вас будут приоритетными заботы семьи. А кажется, что есть много дел, которых раньше вы почему-то не замечали. Организму следует предоставить возможность для отдыха. Рак. У вас возникнет необходимость завершить дела, отложенные на неопределенный срок. На этой неделе организуйте личное пространство, приведите в порядок мысли, укрепите отношения с близкими.
Лев, выжидательная позиция на этой неделе станет для вас разумным решением. Прежде чем вкладывать во что-то энергию и личное время, оцените возможные риски. Нет смысла выстраивать долгосрочные планы. Живите текущим моментом. Дева, сделайте работу над прошлыми ошибками, выясните, что стало их причиной. Сейчас удачный момент, чтобы побороть в себе сомнения или избавиться от вредной привычки. Расширение кругозора – одна из приоритетных задач, на которую стоит обратить внимание. Весы, сосредоточьтесь на делах, которые можно выполнить, не прибегая к помощи со стороны. Все, что захотите осуществить, вполне достижимо. Астрологическая обстановка до начала пятницы благоприятна для вас. Скорпион, не пытайтесь браться за несколько дел, есть риск не заметить какой-то нюанс. Возможно, в этот период неправильно истолкуете намерения близкого человека. Постарайтесь услышать пожелания и соответствовать им. Стрелец, в начале недели у вас может появиться проблема выбора одного из нескольких вариантов. Тут следует опираться на накопленный опыт. Астрологическая картина конца этой недели благоприятна для практических дел. Козерог, на этой неделе вам вряд ли удастся избежать лести и подхалимства. Ищите рациональные зерна во всем услышанном. Чаще применяйте нестандартный подход к решению стоящих перед вами задач. Он будет эффективен даже в делах, которые вы знаете от А до Я. Водолей. На ход недели может повлиять негативно настроенный человек. Попробуйте поставить себя на его место, и многое прояснится. Используйте знания из области психологии. Иногда следует промолчать, выгадать время и лишь затем предпринимать активные действия. Рыбы. Астрологическая обстановка этой недели не исключает интриг. Самое время приступить к физическим тренировкам или отказаться от вредной привычки. В личной жизни произойдет положительный перелом. Вообще для здоровья важно не только держать мышцы в тонусе, делать утреннюю зарядку, но и следить за правильным дыханием. Мы предлагаем вам комплекс упражнений для восстановления дыхательных путей. Доброе утро! Сегодня я покажу новый комплекс упражнений под названием «Полное йоговское дыхание» для восстановления дыхательных органов, а также для стрессоустойчивости, от депрессии и нормализации нервной системы. Первое упражнение – диафрагмальное дыхание. Делаем глубокий вдох носом и выпячиваем живот. Выдох через рот. Воздух весь уходит. И еще раз вдох, выдох, вдох, выдох. Еще раз вдох, выдох, вдох, выдох, вдох носом, выдох через рот. 8 вдохов и выдохов. Следующее упражнение – ключичное дыхание. Пальцы на ключицу. Делаем глубокий вдох и поднимаем ключицу. И выдох через рот. Делаем вдох носом. Выдох через рот. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Итак, 8 раз. Следующее – реберное дыхание. Ладошки на ребра. Делаем глубокий вдох. Раскрывается ребра. При этом не поднимаем грудное отдел. Выдох через рот. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. 8 раз. Следующее упражнение. Мы объединяем эти 3 дыхательных комплекса в одну. То есть, когда мы делаем вдох,
наполняем живот воздухом. И во время вдоха еще наполняем грудной отдел. Делаем выдох, с грудного отдела воздух уходит. И перемещаемся на живот, и с живота тоже воздух уходит. Итак, вдох, живот, грудной отдел, выдох, с груди на живот. Итак, 8 раз. Будьте здоровы, всего вам доброго, не болейте. Ученые СВФО запатентовали новое изобретение в области фтизиатрии. Разработанный способ позволит качественно повысить результаты проводимой химиотерапии у больных. О том, что за препарат разработали наши якутские ученые и когда будут применять на практике, мы узнаем у нашего гостя. Надежда Гуляева, доцент кафедры инфекционных болезней, фтизиатрии и дерматовенерологии Медицинского института Северо-Восточного федерального университета. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. А в чем уникальность этого патента и какой препарат был создан учеными? Во-первых, у нас называется способ комплексного, последовательного применения патогенетических средств в лечении детей с туберкулезной инфекцией. Сам патент называется. Мы довольно длительно над ним работали, и работали мы под руководством нашего руководителя, профессора, доктора медицинских наук, тогда заведующая кафедрой Зинаиды Ефремовны Леневой. Вот, пользуясь случаем, в такой прекрасный день хочу поздравить. Сегодня у Зинаиды Ефремовны день рождения. Хочу поздравить Зинаиду Ефремовну с юбилеем от семьи нашей, от нашей дружной кафедры инфекционных болезней, фтизиатрии и дерматовенерологии. И пожелать здоровья, но прежде всего здоровья, счастья, солнечного настроения и всего самого лучшего. Мы тоже присоединяемся. С удовольствием к присоединяемся к поздравлениям. А вот на сегодняшний день какова статистика заболеваемости туберкулезом у нас в республике? Но у нас в республике заболеваемость снижается, как и во всем мире. И Всемирная организация здравоохранения даже у нас приняла направление к ликвидации туберкулеза к 2035 году. Что вот и идет. И у нас тоже в республике также снижается заболеваемость. То есть это новое изобретение поможет уменьшить эту статистику заболеваемости? Но это изобретение, это способ лечения. Дело в том, что у нас проблема во всем мире – это лекарственно-устойчивый туберкулез. Вот сложности лечения именно мы проводили наши исследования на базе санатория, нашего республиканского санатория имени Татьяны Парфентьевны Дмитриевой. Под поддержкой, у нас поддержка была главного врача тогда, Старостина Василия Петровича. И в отделении Туяры Георгиевны Илларионовой мы проводили с ассистентом нашей кафедры, это Мариной Васильевной Егоровой, и врачом Марией Николаевной Васильевой. Вот это довольно длительно проводили, но мы включали, в чем заключается в суть, потому что там был поливитаминный препарат, Витерон, и плюс наш кумыс. Вот последовательно шло. Дело в том, что при химиотерапии, допустим, наши детки, которые идут по группе риска, они получают, допустим, по виражу 3 месяца химиопрофилактики. Сейчас говорят превентивная химиотерапия, но суть от этого не меняется. Да? Получают лечение 3 месяца, а при гипераллергической реакции 6 месяцев, и при этом возникает нарушение в кишечнике. То есть повреждается эпителий кишечника, и, естественно, как иммунокомпетентный орган, детки начинают чаще болеть. И, в общем-то, при нашем способе лечения очень довольно быстро наступает улучшение, то есть интоксикация уходит, в весе прибавляют детки, и уменьшается как раз размер папулы. Пробиманту – это иммунодиагностика у нас, и диаскин-тест. А скажите, то есть вы получили патент, уже используете на практике? Да, он используется на практике. Ага. А найдет ли этот препарат применение за пределами республики? Возможно, конечно, возможно. А над какими научными разработками сейчас работают якутские ученые СВФО?
Но я еще раз говорю, что у нас проблема с лекарственно-устойчивым туберкулезом не только у нас, это во всем мире. Это проблема номер один стоит. Вот как раз в среду, четверг, пятницу у нас была конференция Всероссийского Российского общества фтизиатров, где обсуждали все эти вопросы. И улучшить лечение, эффективность повысить именно лекарственно-устойчивого туберкулеза. Вообще по России работа ведется, новая вакцина разрабатывается. Сейчас проходит клиническое испытание именно вакцина от туберкулеза. Если мы раньше и сейчас применяем, которая включена в календарь профилактических прививок, ПЦЖ-вакцина, и вопрос решается еще о ревакцинации. Раньше мы делали в 7 лет, 14 лет, сейчас делаем только в 7 лет. И стоит ли дальше это все продолжать? Это у нас Россия одна из немногих стран, которая применяет БЦЖ. Но сейчас новая вакцина разрабатывается. Большое спасибо за такую интересную беседу. Мы желаем, конечно же, вам дальнейших успехов, новых открытий, ну и, конечно же, чтобы все это было очень эффективно и нашло достойное применение. Спасибо большое. Спасибо. Полина, кстати, я поздравляю тебя с праздником. С каким? Сегодня Всемирный день блондинок. Спасибо Да, большое. именно Очень сегодня, приятно. 31 мая, по всему миру проводятся парады. Блондинки поздравляют друг друга по WhatsApp и пересматривают фильм «Блондинка в законе», а также покупают перекись водорода. Обязательно всех своих блондинок поздравлю и также присоединяюсь к поздравлениям. Ну а какие еще знаменательные даты и события связаны с сегодняшним днем, смотрите в нашей следующей рубрике «Даты и события». 31 мая – Всемирный день без табака, Всемирный день блондинок, Международный день близнецов и День российской адвокатуры. По народному календарю, если 31 мая облачно, это к ненастной погоде. Если во время заката солнце станет бледным, то будет дождь. 31 мая 1223 года произошло первое сражение русских дружин с монголо-татарским войском на реке Калке, что положило начало возникновению татаро-монгольского ига на Руси. 31 мая 1859 года запущены в работу часы, установленные на знаменитой лондонской башне Биг Бен. 31 мая 1868 года – день рождения велоспорта. Тогда на аллеях парка в парижском пригороде организовали первую велогонку на 2000 метров. 31 мая 1891 года началось строительство Великой Сибирской железнодорожной магистрали. В этот же день, в 1942 году, в блокадном Ленинграде на стадионе «Динамо» прошел футбольный матч. В 2003 году, 31 мая, состоялось официальное открытие воссозданной янтарной комнаты. 31 мая 1862 года родился Михаил Нестеров, русский живописец. В 1899 году, 31 мая, появился на свет Леонид Леонов, русский писатель, классик советской литературы. 31 мая 1930 года родился Клинт Иствуд, американский актер и режиссер кино, обладатель 5 премий «Оскар». 31 мая 1955 года появился на свет Владимир Кузьмин, советский и российский музыкант, певец, автор песен, народный артист России. Именины в этот день празднуют Александра, Андрей, Богдан, Василий, Давид, Денис, Ираклий, Клавдия, Кристина, Лев, Макар, Матрона, Михаил, Павел, Петр, Семен, Фаина, Федор, Федот, Юлиан и Юлия. А в Санкт-Петербурге поставили концепцию 103-метровой Лахта-Центр-2. Новый небоскреб станет вторым по высоте в мире. Он будет выше даже, чем Бурдж-Халиф в Дубае. Он также побьет рекорд по высоте обзорной площадки 590 метров. Здание появится на берегу Финского залива рядом с Лахта-Центром. Высотку спроектировал архитектор Лахта-центра Тони Кеттл. Он обещал, что новый небоскреб в форме спирали станет не только украшением города, но и мировым лидером в области технологических инноваций и зеленого строительства. Что действительно огромное здание. Очень красивая и своеобразная конструкция. Ну, будем надеяться, что в скором времени мы все это увидим. Кстати, наступило лето, и в летний период обычно учащается количество дорожно-транспортных происшествий. Особенно среди водителей с небольшим опытом вождения. И вот что делать, если вы попали в ДТП, помогут советы нашего юриста.
Что необходимо знать? Первое, что мы делаем при дорожно-транспортном происшествии, останавливаем автотранспортное средство. Далее устанавливаем знаки аварийной остановки согласно действующему законодательству, то есть в пределах 30 метров от дорожно-транспортного происшествия за пределами города, в пределах 15 метров от дорожно-транспортного происшествия в населенном пункте. После выставления знаков аварийной остановки мы должны узнать, все ли участники дорожно-транспортного происшествия не пострадали. Если есть пострадавшие, нужно обратиться в станцию скорой медицинской помощи, вызвать экипаж для эвакуации пострадавших, либо, если это невозможно, это за пределами города, обеспечить транспортировку пострадавших, если это, конечно, возможно, не угрожает их жизни, к ближайшему медицинскому пункту. Далее, есть ограничения, то есть если у участников дорожно-транспортного происшествия только двое, они не имеют претензий, готовы самостоятельно заполнить протокол, зафиксировать его на ближайшем пункте госавтоинспекции, вызвать дорожных комиссаров, то это можно сделать самостоятельно. То есть сейчас допускается онлайн заполнение протокола, заполнение европротокола, выплаты, заметим, до 100 тысяч и максимальная выплата до 400 тысяч. То есть нужно учитывать, сколько участников у нас происшествия. Если их только двое, возможно, можно достигнуть соглашения и самостоятельно зафиксировать, чтобы не терять времени. Возможно, если нет ущерба имуществу, можно просто разъехаться, но нужно иметь в виду, что если вы не заполнили протокол, не зафиксировали, где произошло место дорожно-транспортного происшествия, и в последующем пытаетесь обратиться за страховой выплатой, у вас это будет невозможно, поскольку необходимо делать все своевременно, то есть в момент происшествия принять решение. А необходимо помнить, что если вы покинете место ДТП, то вам грозит либо 15 суток лишения свободы или лишение водительских прав до 1,5 лет. Заметим, что очень часто бывают случаи, когда участниками происшествия становятся физические лица, да, то есть которые в момент происшествия вроде бы встали, ушли, покинули место ДТП, водители не стали останавливаться, не стали заполнять протокол, вызывать госавтоинспекцию, да, тоже покинули место ДТП, а потом физическое лицо обратилось в медицинское учреждение, сняло результат столкновения с транспортным средством, зафиксировало, что произошел вред здоровью, пусть даже незначительный, да, что не повлекло за собой возбуждение уголовного дела, но это является основанием для возбуждения административного материала о том, что водитель покинул место происшествия и оставил физическое лицо в опасности, то есть не обеспечил госпитализацию, не зафиксировал в протоколе, каким образом оно произошло. Мы обязательно должны в 5-дневный срок, если хотим получить выплату, известить свою страховую компанию о том, что произошло дорожно-транспортное происшествие, направить те документы, которые у нас имеются на руках, это протокол или уведомление заполненное, да, о том, что оно произошло, чтобы получить в дальнейшем выплаты от страховой компании. Если мы этого не делаем, особенно если мы являемся виновной стороной дорожно-транспортного происшествия, в последующем страховая компания выплачивает пострадавшей стороне ущерб и взыскивает его с нас. То есть несоблюдение порядка уведомления страховой компании влечет наложение ответственности по возмещению ущерба полностью на собственника автотранспортного средства. Даже при управлении иными лицами автотранспортным средством несет ответственность у нас собственников. Будьте осторожны на дорогах. Уже сегодня мы подведем итоги конкурса на телеканал Якутия-24 «Глазами детей». Это конкурс рисунков. И хотелось бы отметить, что поступило очень много работ. Есть даже коллективные рисунки, которые выполнены в разной технике. И мы в первую очередь хотим поблагодарить всех участников, кто активно принял в нем участие. Ну и, конечно, напомним, что прием работ уже завершен. И сегодня жюри определит победителей в 3 возрастных категориях. А завтра, в День защиты детей, 1 июня, в прямом эфире «Утро Якутии» мы поздравим и вручим победителям замечательные призы, которые вы увидите на своих экранах. А также ребята получат бесплатную полугодовую подписку на журнал «Юность Севера». Все конкурсные работы размещены на сайте як24.ру и на официальных страницах телеканала Якутия-24 в социальных сетях. Прямо сейчас, друзья, вы можете видеть на своих экранах те самые замечательные подарки, которые вот-вот окажутся в руках победителей нашего конкурса.
Но мы продолжаем. В Мирнинском районе завершился конкурс поэзии, посвященный празднованию победы в Великой Отечественной войне. Называется он «Народ-победитель». Уже второй год мероприятие проводится в онлайн-формате, однако это не отразилось на количестве участников. В этом году в конкурсе приняло участие 144 человек. С обладателем гран-при и главным организатором поэтического конкурса пообщалась наша коллега Марфирина Алексеева. Конкурсами ведаю с 2009 года. Там Есенинский конкурс, и вот к Дню Победы. И мы, до меня, и я, мы делали с интервалом к Дню Победы 5 лет. Ну, дата, конкурс. А когда в 2015 мы сделали очередной конкурс, то в 2016 задали вопрос, а конкурс будет или не будет? И мы, те, кто имел отношение к конкурсу, собрались, посоветовались и решили, что конкурс надо проводить ежегодно. Потому что война уходит с каждым днем, даже а не годом, и подрастающее поколение, а оно уже третье, которое практически войну не знает. Я сам родился до войны, я войну помню, видел и немцев живых видел, и кое-что еще видел. Но тем не менее, вот меня расспрашивают, или я спрашиваю современных молодых людей, и они про войну знают весьма относительно. Помните, через века, через года, помните. А те, кто уже не придет никогда, помните. Нам надо было сдружить поколения. И вот когда мы взялись за конкурс ежегодный, то возникли очень интересные связи, потому что родители начали помогать детям разбираться. Может быть, даже некоторые родители сами узнали о том, что молодые же. Не плачьте, в горле держите стоны, горькие стоны, памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Гран-при получил Хаким Хакимжонов. Он был участником, по-моему, 16 года. А теперь он в 8 классе. Значит, смотрите, как он по годам шел. Тогда он был просто участником, а теперь, значит, он уже гран-при получил. Туда и тысячи грузин, казахи и узбеки. Разноязыкою толпой они в окопы сели. И в тех окопах всей гурьбой мгновенно обрусели. Вместо овец на этот раз другие были звери. И дед в прицел свой тигра пас. Крутил хвоста пантере. По-русски с ним общение шло сперва не идеально. Но фразу «башню сорвало» он понимал буквально. И теперь вот этот самый, в связи с карантином, самым вот этим всем надоевшим и всем в зубах навязшим, есть плюсы, есть минусы. Минусы в том, что мы не можем собрать здесь конкурс, мы не можем прослушать его жюри, мы не можем сделать заключительный концерт, который приглашаем в зал театра на 500 мест и показываем, кто чего достиг публично. Но зато, допустим, у нас появилась некая массовость другого порядка. Второклассники, первоклассники, есть выпускники, есть 11 класс, есть студенты, есть рабочие, есть даже есть ветераны труда, которым за 70 лет. То есть тема войны, она сдружила поколение. Однозначно, такие конкурсы нужны для того, чтобы юное поколение могло отдать дань за счастливое детство и мирное небо. Пожалуй, это самая главная цель – чтить любыми способами подвиг нашего народа. Прямо сейчас к нам присоединяется наш новостной обозреватель Кристина Якупова с последними новостями.
Минприроды России получит право согласовывать ограничения охоты. Проектом постановления предусматривается наделение министерства полномочиями по утверждению порядка согласования ограничений охоты в охотничьих угодьях, определенных высшим должностным лицом субъекта страны, и по согласованию таких ограничений. В свою очередь, Минприроды доработала проект порядка регулирования регионами численности зверей в охотничьих угодьях. В Якутии в этом году отремонтируют и построят около 500 километров дорог. Так, 217 километров республиканских дорог, 90 километров муниципальных и 190 километров федерального значения. Конкретно в рамках нацпроекта «Безопасные и качественные автомобильные дороги» запланирован ввод 264 километров, 216 километров республиканских и 48 километров по городу Якутску. Общий объем финансирования по нацпроекту составляет 5 миллиардов рублей. Основные работы запланированы на автодорогах на Мамга, Умнас, Анабар, Яна и Вилюй. Россиян в июне ожидают трехдневные нерабочие дни. День России, празднуемый 12 числа, выпадает на субботу. Из-за этого выходным станет и понедельник, 14 июня. Отметим, что всего в этом году в России запланировано 7 коротких рабочих недель и 1 длинная. Единственная длинная рабочая неделя, шестидневная, в 2021 году была с 15 по 20 февраля. Около сотни удачницев от 14 до 18 лет, предпочитающих вместо отдыха работу, получат временное трудоустройство в Удачнинском горно-обогатительном комбинате. Они займутся благоустройством и озеленением города. Первый сезон летних трудовых бригад откроется 3 июня и продлится до 12 июля. Второй – с 15 июля по 23 августа. В результате каждый из ребят получит трудовую книжку и зарплату согласно фактически отработанному времени. В обязательном порядке юные работники познакомятся с наставником, пройдут инструктаж по охране труда, получат СИЗы. Работа в летних бригадах – это возможность самостоятельно заработать, найти друзей, научиться общаться в коллективе и добросовестно выполнять обязанности. На Соборной площади Московского Кремля прошла первая в этом году церемония развода пеших и конных караулов президентского полка. В прошлом году мероприятие не проводилось из-за пандемии коронавируса COVID-19. В основу программы выступления роты специального караула положены динамичные перестроения военнослужащих в различные фигуры, уверенное владение оружием при выполнении специальных строевых приемов, слаженность и четкость при их выполнении. Однако в программу включены и новые элементы, что позволило создать объемную картину действий, чтобы зрители рассмотрели детали выступлений, и это сделало программу более яркой и динамичной. Церемония в этом сезоне будет проходить по субботам в 12 часов с мая по сентябрь. На этом у меня все. Хорошего вам дня. А в Абхазии созрела мушмула. Сезон мушмулы открывается на побережье Черного моря в конце мая, в начале июня. Фрукты напоминают по форме чуть вытянутую грушу. Размер плода может достигать около 10-15 сантиметров. Ароматные и сладкие эти фрукты ярко-оранжевого цвета напоминают чем-то персик, айву и клубнику. В июне абхазские садовые аллеи и плантации заполнены этими яркими плодами. Ну а местные жители употребляют их в свежем виде, а также с удовольствием варят из них компоты, джем и варенье. Между прочим, мушмула является единственным фруктовым растением, которое цветет осенью и вызревает в зимний-весенний период, что делает его фактически единственным свежим источником витаминов в период весеннего авитаминоза. Ну что, мушмула мушмулой, но у нас многие тоже заняты на своих садово-приусадебных участках и сажают семена, рассаду овощей. Не менее важно облагородить свой участок и, конечно, украсить его цветами. Ведущая нашей постоянной рубрики «Сад и огород» Ольга Шиханова советует сажать, например, георгины не в земле, так как они будут там приживаться долго, а в отдельных горшках. Ну что, о том, как это сделать, смотрим далее. Уважаемые телезрители и дачники. Сегодня мы поговорим о георгинах. Сейчас все почти дачники увлекаются георгинами. Я почему
остановилась на георгинах, потому что с детства выросла, где росли георгины в палисаднике. Чтобы меньше было с ними, как говорят, заморочки, вот в таких целлофановых пакетах проращиваю. Но, конечно, нужны или опилки, или стружки. И добавляем старые, не свежие. Добавляю туда песок. И сейчас разные есть, допустим, эти агроперлиты, вермикулиты. Можно немножко добавить туда, у кого есть возможность. Видите, уже вот так вот дает корни. Самое здесь в этом вопрос такой, что не надо переувлажнять, не надо жидкости туда переливать, а лучше брать вот так снизу. Эти стружки вот так берете и вот сюда подсыпаете влажные, если они подсохли. А если большой клубень, допустим, вырос вот такой огромный, видите, какой большой, нужно дождать, когда пойдут, вот видите, сколько пошло росточков пошло, и потом очень-очень аккуратно нужно острым ножом вот так вот его перерезать напополам. Вот это вот все, что было его родное здесь, значит, стружки там с углем, совсем с этим, вот сюда слоем ложим на песок. Потом его ставим и вокруг тоже песком засыпаем. Он не любит влагу сильно. Если будет застойная влага, клубень сгниет. И вокруг вот так все засыпаем его, я его окутываю как пеленкой, вот так весь клубень. А по краям, вот видите, широкий он, я какое-то комплексное удобрение. Например, я употребляю азофоску или нитрофоску, где равное количество азот, фосфор и калий, но вот сыплю вот здесь по краям. Пока до них дойдет влага, до этого удобрения, корешки пока его дойдут, они ему не причинят вреда. Вот чтобы не видно было вот этих контейнеров темных таких, мы, допустим, придумали, мы сделали плетень, вот такой плетень на уровне их, и поставили за этим плетнем их. А здесь я посадила, сажаю всегда бархатцы, вот эти тонколистные, они очень хорошие цветочки. Они прямо вот так свисают, и вот этот контейнер темный не видно. И еще преимущество в том, что его, вот эти все контейнеры мы заносим на веранду. Как только заморозки объявят, мы заносим их все на веранду, но надо подложить что-то под них, ну, например, деревянные, чтобы корни не подмерзли. И они у нас до октября месяца стоят и цветут. Георгины, чтобы у вас цвели и радовали вас. И, конечно же, не только работать нужно, радоваться цветам нашим и отдыхать на даче. Хорошего вам отдыха! С 21 по 26 мая этого года в Пермском крае прошли юбилейные 20-е молодежные Дельфийские игры России. На протяжении 4 дней проходили состязания по 28 номинациям классического, народного и современного искусств. Участие в них приняли около 2000 конкурсантов из 80 регионов России. В Якутии представили 6 юных талантов, в том числе 5 студентов Якутской балетной школы имени Аксинии Натальи Посельских и юная художница из Намского педагогического колледжа. Первокурсники Якутской балетной школы имени Аксинии и Натальи Посельских Иван Одинцов стал серебряным призером 20-х молодежных игр в России. Иван сегодня у нас находится в студии. Доброе утро, Иван. Доброе. Доброе утро. Иван, скажи, да, ты завоевал серебро в номинации «Классический танец» в возрастной группе с 15 до 17 лет. Можешь рассказать о конкурентах, которые у тебя были, и вообще о конкурсной программе, и какие были главные критерии оценки? Ну, вообще, в нашей номинации было 40 участников. Это средний показатель, еще и пандемия, поэтому считаю хорошо, что так много людей приехало. Были участники из Башкирии, Перми, Красноярска, Орла, Самары, ну и мы. Конкурс проходил в 2 тура. Получается, 3 вариации мы танцуем из классического наследия, а 1 вариация – это хореографы 20 века. Я выбрал Юрия Григоровича, потому что его хореография очень сильная, и мне очень по душе это танцевать.
Участники были очень сильные. Я считаю, что они показали достойный тоже результат. Еще и пандемия, всем там что-то сорвалось, и все равно даже это не помешало показать высокий уровень. А вот вы выбрали именно классический танец. Почему именно он? Чем он вас привлекает? Я занимаюсь балетом с 8 лет и не жалею о том, что выбрал именно эту профессию. Балет – это вообще сложное искусство, оно очень красивое, и мне это очень нравится танцевать, потому что иногда не можешь сказать что-то словом, но можешь показать движением, и именно это мне по душе. Я выбрал классический танец, потому что занимаюсь балетом профессионально, учусь в Якутской балетной школе имени Ксении Натальи Посельских, и этим очень горжусь. И вот так вот там так получилось, что я связал свою судьбу именно с этим видом искусства. Иван, ты участвовал во многих конкурсах и в России, и за рубежом. Например, ты являешься лауреатом 3-й премии 10-го международного балетного конкурса в Сеуле. Как русский классический балет воспринимает он за рубежом? Очень хорошо. Все любят русский балет. Эту строгую школу, качество, результат. Ну, вообще, да, сюда все равно приезжают, потому что здесь приезжают за результатом. У нас учится даже японка, Куруми Харики, вместе со мной уже 5 лет. Уже хорошо знает русский язык, даже немного якутский. Вот, с нами проходит балетную программу. А так, конечно, когда ты едешь за рубеж, я уже давно не летал в связи с пандемией, но я когда был маленький, я особо не понимал ответственность. А вот сейчас я сижу, представляю, боже мой, я был на международном конкурсе, какая-то ответственность. Вот. Дельфийские игры – это не только соревнования, но и выставка и презентация в различных областях искусства. Вот какие впечатления получила наша якутская делегация от этих игр и какие планы на будущее? Ну, только теплые воспоминания у меня остались. Сам конкурс у нас проходил в легендарном Пермском хореографическом училище. Эти стены, эта история, меня это очень тронуло. Я там был первый раз в этом училище и надеюсь, что туда еще попаду, потому что еще есть такая небольшая недосказанность. Что могу сказать, город сам по себе тоже интересный. И ну, сама программа была тоже насыщенной, экскурсии. Вот. А планы на будущее – расти, развиваться, исправлять свои ошибки, двигаться дальше, участвовать в конкурсах и побеждать. А мы желаем вам только побед в вашей выбранной специальности. Кстати, Руслан, знаешь ли ты, что общего между актером Киану Ривзом, директором нашего русского драматического театра Александром Лобановым, ну, а также еще и актером Михаилом Пореченковым? Не знаю. Любовь к байкам, друзья. Каждый из них является байкером и в Якутске. Вчера открыли мотосезон. Там побывал наш корреспондент Александр Хавренко и предлагаю узнать, что же он нам расскажет. Наверное, никто другой, как якутские байкеры, ждали наступления долгожданного якутского лета. На улице солнце, на улице жара, а это значит, что после почти полугодовалого простоя железных коней можно выгонять из гаражей. С каждым годом в Якутске становится все больше и больше байкеров. На сегодняшний день на открытии байк-сезона собралось более 150 мотоциклистов. И с каждым годом, с каждым месяцем эта цифра растет. Среди обладателей железных коней люди разных профессий и возрастов, но всех их объединяет одно – любовь к дороге и мотоциклам. Очень сложно подсчитать точную статистику по мотоциклистам всего. Но вообще ежегодно на открытии и на закрытии мотосезона собирается колонна порядка 150 человек. Да, мотоциклов с каждым годом становится больше, и причем, ну, не скажу, что в геометрической прогрессии, но, скажем, если 10 лет назад мы собирали колонну из 50 мотоциклов, то сейчас меньше 150 уже как бы практически никогда и не бывает. Мотоциклистов очень много становится. Принято считать, что мотоцикл – это сугубо мужское увлечение. Однако в Якутске достаточное количество и девушек, которые смогли подчинить себе железных коней. Одна из них – Снежана Трубаева, которая имеет уже солидный байковский стаж. Моя любовь к мотоциклам уже началась со школы, конечно. Я выросла с братьями, которые меня обучили всему, как управлять, как поворачивать, какие бывают там подводные камни в управлении и так далее. Где что находится, конечно. Но каким бы опытным мотоциклистом ты не был, забывать о мерах безопасности не стоит, ведь на дороге может случиться всякое. Это моточерепаха, специальная броня, чтобы вот если при падении, чтобы ничего не повредить себе, наколенники
обязательно. Байкерское движение – это не только покатушки по городу. Очень многие байкеры участвуют в различных социальных мероприятиях. Ну да, покатушки, конечно, это наше все. Вот. Но да, действительно, мы проводим достаточно большое количество мероприятий социальной направленности. Это мы и сотрудничаем с детским домом «Берегиня», постоянно ездим к детишкам там, показываем мотоциклы. Потом есть такая хорошая акция, которую запустили «Ночные волки» совместно с МЧС по всей России, называется «Русский лес». Это, значит, акция приурочена к высаживанию леса по всей территории России. Вот. Из-за пожаров сибирских, ну, вы знаете, да, были пожары года 2 назад, такие достаточно большие. Вот. И в прошлом году мы запустили эту акцию, и она, на удивление, растет по всей России. Мотосезон в Якутске открыт, и надо помнить, что и автомобилисты, и мотоциклисты обладают на дорогах равными правами. И уважать надо каждого участника дорожного движения, вне зависимости от количества колес. Александр Хавренко, Георгий Григорьев, Якутск. Надо сказать, что байкеры, как и коллекционеры, это очень увлеченные люди. А порой для того, чтобы пополнить свою коллекцию, они вынуждены идти на различные жертвы. Так случилось и с героем нашей рубрики «История вещей». Доброе утро. Я хочу на этот раз вам рассказать о очередной находке, которая у меня была осуществлена в Нижнеколымске вот 3 года назад. Вот. Благодаря этой находке я вынужден был оставить сапоги в Нижнеколымске, потому что у меня не хватило, скажем так, был перевес, и мне пришлось жертвовать. Либо оставить сапоги и взять это вот ядро, или как его назвать, либо оставить это ядро. Но, естественно, я, получается, как любитель, как коллекционер, я, естественно, предпочел оставить сапоги. Сразу напрашивается, что это какое-то либо пушечное ядро, либо какая-то, раз она с отверстием, то либо какой-то бомбы, типа гранаты. Вот. Действительно, это, в принципе, раньше называлась она гранада. Вот. Отсюда пошло слово и гренадеры. То есть, если глубоко копаться, то получается, что еще во Франции были полка гренадеров, выбирали рослых мужчин по 2 метра ростом, с лишним крепких телосложением, которые имели, скажем так, во время атаки, это был не ближний бой и не дальний бой. Это в расстоянии порядка 40 метров. То есть, это в основном пригождалось для осады каких-то небольших крепостей, когда можно было перебросить через забор, через изгородь там, или что там, через чистокол, перебросить подобные гранаты. Вес вот этого шара 2,3 килограмма. То есть, если насыпать порох, ну, примерно около 3 килограмм. То есть, если кто-то хочет попробовать, как же это все производилось, ну, может взять какой-нибудь камень весом 3 килограмма и побросить, насколько же он его забросит. То есть, как же раньше все-таки воевали. Вот. Это будет, ну, я пробовал его бросить, у меня далеко не получилось, скажем так. То есть все равно ощутимый вес, и тем более, что должна быть определенная сноровка. В свое время, когда организовался Нижнеколымский острог, там находилось всего 8-10 казаков. Когда брали уже двойной ясак, брали или там еще чем-то, злоупотребляли там казаки, то есть зверствовали, было такое, чего греха таить. И тогда они возмущенные, бывало, нападали на острог, тот же самый Нижнеколымский, либо другие остроги по Сибири. И вот, наверное, для защиты, возможно, использовались. Ну, вот, слава богу, что вот это ядро не использовалось, и никому не причинило вреда. Но, тем не менее, не исключено, что все-таки в свою бытность они использовались именно для какой-то обороны, возможно, защиты. Меня очень удивило, когда я, наверное, нашел ее. То есть, я когда увидел чугун и понял, что это чугун, ну, явно не современных, скажем так, не современности, вот, то вот как привести, это как нужно просто, получается, саргументировать, чтобы загрузить под воду, ну, не знаю, десятками вот этих ядер, везти ее за 3-9 земель, привезти ее в Нижнеколымск, использовать ее, тем более, что и расход пороха здесь значительный и так далее. И тем не менее, все-таки вот местное население, казаки, которые везли все это хозяйство, они нашли это все, эти затраты оправданными и привезли их. Поэтому, если у вас какая-то будет тоже история вот по подобного рода, ну, как чудесам расточительства, я бы так сказал, да, то есть какого-то, но вынужденного расточительства, вот, то тоже было бы очень приятно с вами поделиться. Иногда на прогулке можно увидеть очень много чего интересного, а также иногда даже и странного. И вот, гуляя на территории Ленинградского зоопарка, вы можете встретить такого необычного пушистого зверька. Знакомьтесь,
Это наш писец. Его сопровождает Анастасия, сотрудница ветеринарного отдела. Именно она выгуливает песца почти как обычную собаку. Проворный хищник признает только Анастасию, а к остальным относится с крайним недоверием. Поэтому сотрудник зоопарка рекомендует наблюдать за песцом с безопасного расстояния. Очень милое животное, не сказал бы, что оно опасно. Да, даже и не подумаю, что это самый настоящий хищник. Друзья, нам пришло время подводить итоги. И мы думаем, что мы задали вам понедельничное настроение, которое зарядит вас бодростью на всю рабочую неделю. Да, уже завтра, напомню, мы объявим победителей нашего конкурса рисунков. Подарки, которые находятся на этом столе, найдут своих обладателей. Ну и, конечно, желаем всем отличного настроения, быть всегда здоровыми, так же, как участники скандинавской ходьбы. Всем пока, до завтра.